Ну что, рассказать вам сказушку? Да. Да сказушку-то на Поморской говоре, девоньки. Так слухайте, мои хорошие. Старик со старухой ростили горох. Прилетала сорока, достала горох-то их клевить. Старик да старуха сороку поймали. Да решили с той сороки уху сварить. Пора-то вкусна, сороки, уха. Ох, тут сорока молвит силовецким голосом. Спустите-ка мяско рето, я вам царь горошину на хвосту принесу. Старик со старухой ей спустили. На другое утро прилетает сорока, на хвосту горошину принесла. Тут горошина со хвосту скатилась и да пала во шель, во подполью. Старику со старухой достать никак. Ох, ну здесь горошина стала расти, протурила полью, насквозь прошла избу, да протурила потолочью. Тремя старик со старухой глянули на котел. Из ихнего дому до самого небу комель выяснился. Ох ты какой! Старуха и посылает его туда. А ну-ка, полезай-ка наверх, да принеси-ка нам гороху на горошницу. Делать нечего. Старик взял да полез. Полз, дополз до самого неба. Слышит, шурцит что-то. Гляну, а там царь жорного горох мелет. Да так мелет, что те подумал, что и мелет. Ну тут старик и скричал старухе: «Старуха, нать-то нам чего?» А та ему ответят: «Гороху на горошницу». Ну, делать нечего. Старик насыпал целый короб-то гороху-то, да вниз полез. Сполз. Ох, поставил старик пехтюрь, а старуха давай кричать: «Ты чё, старый?» Ой, я забыла, что-то он там хотел-то еще. А не мог серебру пехтюрь, что ли, набрать? А ну, полезай наверх, принеси ко мне пехтюрь серебру. Полез старик, набрал пехтюрь серебра, снился вниз. А старуха опять принести, да корить. «Ты чего, старый, не мог пехтюрь злато принести? Полезай наверх, принеси ко мне злато». Полез старик, полз, поставил пехтюрь кожорнову, золото набрал, да вниз полез. А старуха еще пуще ерится: «Да ты, старый, не мог сам царь жорного принести?» О, полез старик наверх. Полез, да царь жорного-то, пехтюрь-то не влезат. Тогда обрезал старик жорного, от жорного коростегу обвязал, да в зубы взял, да вниз полез. Старуха глядит наверх, старик лезет, а жорного-то не видит. «Эй, старик, ты чё царь жорного-то не взял?» А старик и отвечать никак, у него же на коростеге жорного-то в зубах виснет. А старик еще больше ярит, а старуха еще больше ярится. «Ты что, старый? А ну воротись наверх, быстро возьми царь жорного!» Да тут старик и не сдержался, скричал: «Да взял я твою жорного!» Тут жорного выпало, об землю ударилось, да растресталось на мелкие кусочки. Теперь и не собрать.